Здравствуйте. Сегодня мне хотелось вам показать, как гудит задний подшипник, да, и как это вычислить. Если он такой прерывистый, как будто восьмерка, да, где-то, воу. И чем дальше, тем больше его слышно. Короче, проверяется он так, что когда едешь по прямой, где-то около сотни, да, вправо-влево потихоньку поворачиваешь, в какую сторону вправо повернул, значит правый подшипник чуть-чуть ослабился, да, наклонился, на него нагрузки меньше, и он гудит меньше. Если наоборот влево поворачиваешь, меньше гул, значит левый накрылся. Вот так вот он вычисляется, короче. Я попробую вам это передать. Если будет плохо слышно, наушники оденьте, его нормально слышно. И когда я буду вилять, он немножко затихает, громче становится, когда я выравниваюсь. Короче, оденьте наушники, если будут какие-нибудь помехи, да, что вы не расслышите. И звук на полную сделайте, будет слышно. Давайте, короче. Спасибо за внимание. Когда вправо поворачиваешь, значит он тише. Когда вправо поворачиваешь, он немного тише, затихает. Примерно вот так вот, короче. Послушайте, посмотрите. Будет ясно. Всем пока-пока. Удачи на дорогах. Не торопитесь. Будьте осторожны. Счастливо.